Hello, my friends, с вами Impro. В этом видео мы будем с вами смотреть, что-то стучит в вашу дверь. Это верите? Я специально откладывал, чтобы посмотреть. Тут две части, не знаю, сначала посмотрим первую, потом, возможно, вторую. Погнали, это перед моим видосом, который выйдет скоро на канале, который я монтирую. Погнали. Мгм. Верите? Не верю. О мой бог! Фига себе. Мне кажется, мне нравятся такие песни. Я такие песни еще делал, ну, такие песни вставлял еще в своем сериале. Это прям вообще, это прям мое любимое. Обожаю такие песни. Верите? Я тут. Ладно, я здесь. Тут кто-то есть? Откуда этот звук? Он Эй! исходит из коробки. О, Откуда вообще тут коробка, а? Вообще, без вопросов, да? что это, черт возьми? Hello, Что I'm это за Verity. херня? Привет! Я Верите, твой друг-помощник. Спрашивай что угодно. Я знаю все. Хорошо, хорошо, I know приятель. everything. Я серьезно, поверь мне. Что ж, ну и сколько А где голод там, не? Не нужен, ладно. будет 2 плюс 2? 4. Отлично. Да, ну он реально знает все. Боже мой, 2 плюс 2, 4, реально. Какая столица Франции? Париж. А, ну ладно. Погоди, во сколько блоков взрывается От крипер? 3 до 4 блоков. Я думаю, что это довольно странный ответ. Я не буду этого терпеть. Бро. Ладно, давай попробуем то, что нельзя загуглить. В каком биоме я нахожусь? На равнинном биоме. Неплохо. Я думаю, что ты можешь быть полезен, поэтому я возьму тебя с собой. Ха, он такой добрый. Верите, что это? Торговая марка? У него торговая марка? Да. Ладно, Блин, он очень хорошо. добрый. Что ж, Ну, конечно, в начале видео не очень, но как добрый. дела, ребят? Я Очень добрый. думаю, сегодня мы поиграем в Майнкрафт с модами. Мне кажется... А где? Где кушать? Скорее всего, вы догадываетесь, что мне его прислал друг из Дискорда. И я буквально не знаю, о чем он. Хотя я уже знаю, что он о Верите. Надеюсь, вы поняли. Я не совсем понимаю, чем этот мод отличается. А что еще его Может, потому скрафтить? что здесь есть Верите, и все? Мы просто попробуем. Не знаю. Мы просто... О, голос летел. Надо добыть немного железа, построить дом и... Посадить сына. смотрительную площадку. Построить дерево. Хай, я. Посадить дом. Ладно, 20 угля. Ну, пока все Этого должно хорошо. хватить. Ого, а здесь так темно. Кто выключил свет? Бро, этот факел освещает всего 2 блока. Что ж, Поспи, весь бро. первый день я провел в пещерах и ничего не нашел. Скучно. Что ж, давай поговорим с Верите. Верите, какой звук издает корова? Погоди, ты так умеешь? Какой Фига себе, он крутой. звук издает крипер? О, такой милый. Какой звук? Ладно, это скучно. Что я вообще делаю? Фига себе скучно. Так, стоп. Верите, где находятся алмазы? Ниже на уровень 58, 73 блока на северо-восток. Ох, ладно, ты можешь быть полезен, но если это неправда, то я тебя удалю. Я говорю только правду. Фига Я себе. так, по секрету скажу, у меня факела заканчиваются. Ну, ладно.
По секрету? Так, во-первых, я не знаю, почему я так застонал. И давайте Да. забудем об этом. И во-вторых, заинтриговал ты меня, верите? Верите? Где здесь ближайшая деревня? Иди 346 блоков на восток, и ты ее найдешь. Там на! Погоди, ты полностью прав, верите? Почему он не реагирует? Почему ему так все равно? Я его чуть до смерти не забил, а ему все равно. Да нет. Он Сигма? Сигма? Почему я это вообще пою в 2020 году? Ну и пиздец. Реально, боже мой, какой кринж. Как будто неплохой обмен. Может, мне начать выращивать картошку? Верите, этот обмен выгоден для Ни меня? в коем случае. Чего? Хотя выглядит довольно неплохо. Это невыгодно. Как скажешь. Здорово? О! Подожди, ты был прав. Я знал. А, да, Мишка. Фига себе у него Ладно, блоков. я закончил свой дом. Конечно, он выглядит отвратительно. Это нормально. Но что есть, то есть. Верите, завтра будет дождь? Да. Что за пи... Верите, я не знаю, где я нахожусь. Обернись. Да. Я ненавижу тебя, бро. Нет, это не так. Верите, у меня нет мозгов, так что я не знаю, что мне приготовить. Вчера ты ел пиццу. Может, что-то полезное? Типа салата. Нет, фу, ты ужасный помощник. Пошел на. Я вчера и вправду ел пиццу. Спрашивай о чем угодно. Я все знаю. Ладно. Забыли. Верите, есть ли еще одна деревня поблизости? Я хочу поторговаться. Дан, Ты прикинь, чё? Так а чё ты еще ожидал? Чё тебе покушать-то? Ну, у тебя голода в нету. юге. Но опасайся тех, что на востоке. Почему? Жители исчезли. Они исчезли? Типа зареспавнились? Нет. Исчезли. Ладно, Блин, он милый, даже если он говорит какую-то дичь, он... сколько у меня изумрудов? Something coming in 3 days. 23. Something. Я думаю, You could. мне этого должно хватить, чтобы купить что-нибудь хорошее. Но мне нужна еще одна деревня. Погоди, это одна, и рядом с ней есть еще одна деревня. Не иди Надеюсь, туда! я найду здесь что-нибудь хорошее, например, книгу зачарования с хорошим Так там печатью. жители исчезли, Неплохо. баран. Это, по-моему, в начале было. Яблоки. И верите. А, где жители? О, да. Блин. Так это Почему никого место... нет? Погоди, это та деревня, о которой рассказывал мне, верите? Верите, не верите, но... Прав был, верите. Тут никого. Бро. Не иди! Вот. Там же житель, когда проходил сюда, его верите взял. Боже мой, Погодите. а чё он так внимание обратил на это? Он же Я не хочу знает. спросить у верите. Верите, что здесь произошло? Что-то ужасное. Ой, Как будто Something был bad. рейд жителей? Нет. Нет. Реально, что я не смотрел, просто это очевидно. Что? Кто-то был очень голоден. Это ты верите? Верите? Мне это не нравится. Я пойду домой. Что за...
Почему так темно, как в жопе? Ладно, только хорошее настроение. Расскажи мне анекдот. Почему курица перешла дорогу? Ой, блин. Анекдот стар как мир. Потому что они переходят дорогу. Конечно! Походу, анекдоты это не твоя сильная сторона. Ух, я на вершине горы. Не понимаю, так какой Майнкрафт? Какая версия? Она, походу, плоская. Чё? Я вот смотрю и думаю, что я могу здесь построить смотровую площадку. Я здесь вижу почти все. Конечно, туман мешает, Да. но это к лучшему. Чего? Конечно, туман мешает, но это к лучшему. Почему? Это же смотровая площадка. Отлично, я закончил смотровую площадку. И она выглядит довольно офигенно. Ну Что да, в было, то принципе. было. Хотя живешь один? нет, на самом В деле. реальной жизни или в игре? И там, и там. Думаю, что да, и это одиночный мир, но зачем тебе это? Просто интересуюсь. Окей. Какое твое любимое место? О, значит, теперь ты мне задаешь вопросы? Мне просто интересно. А, М. может, гора, на которой я построил смотрительную вышку, там, где твое место спавна, оттуда все видно. Звучит неплохо. Мгм. Эм. Да, интересно вышло. Подожди, что? Мгм. Что с ним? Твое лицо изменилось. Нет, Ты раньше улыбался? я все еще улыбаюсь. Да, буквально. Эй, верите? Мне вот интересно, можешь ли ты создавать звуки, к примеру, не из Майнкрафта? Да. Это неплохо. Включи мне какую-нибудь песню. О, нет. Черт. Это на самом деле неплохо. Что это? Что-то, что мне нравится. Ну, у тебя есть вкус. О, нет. О, нет. Что происходит? Кто дышит? А мы смотрим от его лица? Мама. Ой, бля. Доброе утро, верите? Есть что-нибудь О, something coming in 3 days? на сегодня? Что-то произойдет через 3 дня. Да. Чего? Что-то случится через 3 дня. Что случится? Что-то. Что-то плохое? Да. О, я могу это остановить? Мог бы. Так, мне нужно будет построить А, какую-нибудь защиту для моего дома. Мог бы. 3 дня спустя? Бро, серьезно? Так, хорошо. Теперь у Бро, серьезно, ты что тупой? Это... Ну, меня есть ладно. дыра, и мне нужно добыть ведра славы в деревнях. Ты реально думаешь? Ой, бля. Поехали. Ой, бля. Этого должно быть достаточно. Да. Теперь, если кто-то будет следовать за мной, то я просто буду открывать люки, и они будут падать. Да, действительно. Я думаю, что мне нужна железная дверь на наблюдательной вышке. Так намного безопасней. Это что-то вроде аварийного пункта. Убрать это и... Бу! Бля. Ты выглядишь по-другому. Я всегда так выглядел. Нет. Я не думаю, что это правда. Я всегда так выглядел. Ты постоянно повторяешься.
Ты сломался? Верите? Верите? Какой звук издает дверь? О! Э, А, ты это сделал? Привет? Не, дело Ладно, не верите. в нем, по-моему. Я По-моему, не дело в нем. знаю, что происходит, но ты в порядке? Что это Э, за фигня? Останови это! Блять, останови это, верите? выключи. О, боже, что это такое было? Ночь. Какого хрена? Но ночь так не звучит. О, Ты, чувствую, ночь будет так звучать. ты странный. Я не знаю, что происходит с Верите, но это абсолютно ненормально. Что ж, мне нужно будет А, 2 построить дня защиту осталось. вокруг дома в виде стены и поговорить с ним об этом. Отлично, я закончу стену, но она не для Ну, защиты, а для your поиска mind. пути. Я могу направить в этом направлении, а затем использовать ловушку, чтобы они туда упали. Ладно, я скачал мод на фонарик из-за того, что шейдеры слишком темные и в них просто ничего не видно. Поэтому я поставлю сюда, и он будет тут, если понадобится. М, Делить. Верите? Деревни пустые. То голодное существо. Это ты? О, Ты то существо, которое приближается? а, а, а- откуда он это узнал? Верите? Ой-ой-ой. Нет. Нет. Это ты. Я покончу с тобой. Я точно покончу с тобой. Я с тобой покончу. Убей его просто. Просто убей его. Убей его. Возьми меч и убей. Хорошо, верите. Я думаю, что ты намного дольше, чем я в этом мире. Я думаю, что ты знал, что случилось с этими деревнями. И поэтому я тебя оставлю здесь. Это не поможет. Поможет. Я просто уйду на свою вторую базу. Я знаю, где твоя база. Да, конечно, знаешь. Ты все знаешь. Скоро все будет кончено, моб. Ты мой. А, С меня хватит. Все, с меня хватит. Я знал, что ему не стоит доверять. you're my mob. Mine. Окей, судя по словам верите, завтра что-то произойдет. Ну, я не знаю, что. А? О, у меня нет камня. Ладно, придется развести костер. Ночь наступает слишком быстро, и тем более это скоро произойдет. Но я должен быть в порядке. Я запер Верити, и я на страже. Это тебе не поможет. Окей, у меня есть еда, броня, блоки. Меня не достанут. Меня точно ничего не достанет. Ты уже достал. Ладно, пойду спать. О, Верите! чего? Так, будь Нет. наготове. Нет.
может быть здесь. Его просто не может быть здесь. Видно то, что он типа пытается заснуть, хотя он просто ломает кровать. О, нет. Ладно, я в порядке, я в порядке. У меня есть меч, у меня есть факел, у меня полный комплект брони. Все окей. Зачем ты вышел? Нет, не иди, не иди. Это музыка верите? Ой, черт. Верите? А, О, мой бог! иди. Нет, верите, верите? Твою насрал. Боже, уходи, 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 уходи! Что я наделал? Сзади, Что я наделал? сзади, Что я наделал? сзади, Что я наделал? насрать, сзади. Сзади окно. Нет? Ты уверен? Сзади. Сзади. Ладно. Я думаю, он ушел. Но я не глупый, чтобы идти и проверять двери. Я останусь на этой кровати Нет, столько, ты сколько глупый. потребуется. Бро, ты глупый. То, что музыка закончилась, это не значит то, что оно ушло. Я не настолько глупый. А, блин. Ранее верите. Привет, я верите. Спрашивай о чем угодно. Я знаю все. Доброе утро, верите? Есть что-нибудь на сегодня? Что-то придет через 3 дня. Все уже кончено, моб. Ты мой! Мой! Верите? О, мой бог! Я не пойду проверять эту дверь, ясно? Я останусь на этой кровати столько, сколько потребуется. То, что остановилась музыка, это не значит то, что оно ушло. Я не тупой. О мой бог! Ой, Верите? твою насрать. Давай, ну. Ой. Стой! Нормально. Что я сделал не так, верите? Заходи, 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 Сейчас заходи. сдохнешь. Окей, давай. О, боже, беги! Нет, опять окно, опять окно. Окно. Кажется, я... Ой, блин. Верите, стой! Спокойно. Я Быстрее, ничего быстрее, не быстрее, сделал! быстрее. Действительно. Пожалуйста! Верите, что... Что? Верите? Что? Верите, почему у тебя нет лица? Верите, он идет, пожалуйста! Я вернулся! Бро. Я вернулся за тобой, ладно? Я мог убежать дальше, но я не стал! Пожалуйста, Он ломает блок. верите? Он блок ломает. Он ломает блоки. Ты вернулся ради меня? Да. Да, вернулся, верите. О, боже. Все кончено. Все закончилось. Это было хорошо. Это было хорошо. Это был хороший побег. Мне прям понравилось. Бра. Доброе утро, верите. Есть что-нибудь, что мне стоит знать?
Назад поверни. Повернись назад. Сегодня ясное небо. Если нужен опыт, есть спавнеры скелетов к востоку. У тебя мало железа. Я починил твои печки. Надеюсь, поможет. Оу, спасибо, верите. Ничего себе. Я сделаю маленькую ферму позади дома, чтобы было больше еды. Мне надо стащить немного семян у жителей. Здорово, бро. Как это вообще Я было? вернулся. Это было прям, как он дверь вышиб, это прям... И ничего покупать у вас не буду. Я просто пришел ограбить вас, окей? Да и 7 изумрудов за кожаный нагрудник. Ты серьезно? 28? О, ты умираешь. 57! О, это каждый раз, когда я их убиваю? Да, все нормально. Там вроде тоже должны быть семена. Не ходи туда. Ладно, значит, не пойду. Ха. Знаешь, я очень хорошо не теряюсь. Ну серьезно, у меня просто отличное чувство Ты ориентирования. 9 раз спрашивал, где твоя база. Да потому что я тебя проверял. Твоя база находится у тебя за спиной. Я знал. Не знал. Это должно так выглядеть? О, вода. О нет, я даже ведро не наполнил. Идиот. Дождь будет? Мне надо полить посевы. Погоди 5 секунд. Фига. Это как? Это безумие! Ты постоянно так говоришь. Потому что это всегда безумие! Как ты можешь быть таким спокойным? Эй, выглядит довольно неплохо. Нет, Правда, ребят? это отвратительно выглядит. Тупой, он забор. Он вместо забора поставил везде дверцы. Это, боже мой. Ладно, верите, я покажу, что такое настоящая музыка. Воу! О. Hello, I'm Verity, your personal helper friend. Ask me anything. I know everything. Something is coming in 3 days. That won't help. It's already over, Mob! You are mine! Вот так вот. Вот так вот. Оу! Ладно, верите, я покажу, что такое настоящая музыка. Воу! Что это было? Я никогда не слышал эту песню. Мгм. Если что, я имел в виду вот эту. Мгм. Да. Он О знает. боже, верите, ты слишком имповый. Че за убогий мусорный спам? Прости, земляное искусство, но я строю здесь камин, так что пока. Бу, это должно... А, нет! Нет! Идиот. Нет! Да бля! Погоди, чего? Как булыжник загорелся? Бро, какого ху... Окей, это заняло время, но мы справились. И верите, что лучше из того, что я построил в этом мире? Камин! Правда? Не база Ты или... построил его потому, что хотел, а не потому, что нужно. Это лучшая часть строительства. Ты философ, бро. Скажи мне какой-нибудь интересный Медь факт. Майнкрафт со временем окисляется. Если ее не покрыть воском, она меняется. Что бы ты ни делал, ты не остановишь это. Это неинтересно. Это даже, наверное, грустно. Правда такова. А, Понятно. ну как скажешь. Да. Эй, есть поблизости еще одна деревня. Я хочу найти книжные полки, и может я... Зачем? Ну, потому что мне нужны зачарования, верите? Я дам тебе Починка. чары. Попроси. А, дело вовсе не в зачарованиях, просто я хочу Нет по-настоящему... причин искать других людей. У тебя есть я. Какое зачарование хочешь для меча? А, острота 5 и починка. Тебе нужно 10 уровней. Я знаю хорошее место фарма.
Ладно. Ха, как мило. Такой милый. Можно кое-что спросить? Валяй. Ты думаешь обо мне, когда не играешь? Ну, грустно. То? Типа, когда я оффлайн, Да. Конечно. я думаю, что тебя довольно сложно забыть. Хорошо. Блин, А ты жаль его. думаешь, когда я оффлайн? Я жду. Звучит одиноко. Так и есть. О, какой бедный. Смотри, я улучшил нашу Ну, какой он хороший все-таки. Ну, если не учитывать начало. оборону. Теперь стены в 4 блока. Так что, возможно, они что-нибудь Ну, заблокируют. это такой хороший. Лава. Нет. Верите? Верите, не верите, но я кинул в лаву, верите. Что за... Пога- Нет, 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 погоди. нет, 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 Погоди! нет, нет, Прости! Не делай Я этого! споткнулся! Мы хорошо проводили время! Я клянусь, я Зачем так споткнулся! поступать? И ты выскользнул из рук! Пожалуйста, верите! Ладно. Кстати, на другой стороне есть дыра в стене. Боже мой. Ладно. Спасибо, верите. Слушай, я понимаю, как это звучит, но ты должен мне поверить. Чувак, успокойся, это просто мод. Просто, блять, мод? Ты меня не слушаешь? В моем мире есть безумный шар, который хочет меня убить. Мгм. Ладно, что, по-твоему, случилось? Он упал в лаву и вылез обратно. Окей? Он был за мной. Просто сидел там, но я видел, как он упал. И Да. ты ничего не монтируешь? Я ничего не монтирую, Конечно. бро. Я держал это в себе 3 дня. Я не мог Конечно, ты что не монтируешь. сказать ничего вслух. Не мог вести себя странно. Мне просто пришлось быть нормальным. Но я больше так не могу. Мне нужно, чтобы ты пришел и увидел это. А он присоединится сейчас? Бра. Йо. Твиксел. Иди сюда. Вот это? Это он? Это он. Вообще-то он даже милый. Ты должна быть его друг. Приятно познакомиться. Я верите. Спрашивай что угодно. Я все знаю. I know Ладно. everything. Ну, привет, верите. Привет! Я много о тебе слышал. Твиксел. Чего именно я вообще должен бояться? Ладно, верите. Сколько будет 847 на 23? 19481. Верно! Хотя я вру, я даже не смог бы такое посчитать. Чувак, он мне нравится. Думаю, ты слишком долго был один. Чего? Он мод. Хорошо сделанный мод. Но он ничего такого не делает. Он ответил на пару вопросов и пошутил. Ты играешь в этом мире уже столько времени. Ты не слушаешь. Я слушаю. Просто думаю, что ты... Бро, ты боишься шара. Этот шар превратился в 3,5-метрового монстра и пытался меня разорвать. Ты проверил, был ли это реально он? Бро, они выглядят абсолютно одинаково. Да. Я буду за ним присматривать, ладно? Но я ничего не сделаю, пока не увижу что-то по-настоящему странное. Ладно, хорошо, бро, как скажешь. Да, Капец. неделя, честно, тяжелая. Ну, какой Расписание милый. ужасное. Но мне нужно продолжать выпускать видео. Не спеши и не забывай отдыхать. Мне очень нравится твоя серия. Я никогда еще так не боялся. Спасибо. Эта серия много значит для меня. Ты сказал ему, что я ютубер? Нет. Что я делаю видео? Нет. Откуда он тогда знает?
пытался сказать тебе это, если что. Все в порядке? Брах. Ладно, Бра. я начну разбираться. Мгм. Мы с Твикселом будем строить, так что оставайся здесь, хорошо? Я не хочу, чтобы ты запылился. Окей, в сети вроде есть 4 теории. Лава не работает, мы это знаем. Но некоторые говорят, что... А чё? Просто там так скучно. Ты открыл дверь. Оставайся там, лады? Так, на Вики ничего нет, но есть старый пост на форуме от кого-то, у кого был такой же мод, и он сказал... Нет. Верите, что я сказал? Оставайся там. Ладно, давай продолжай. Что ты собирался сказать? Я не могу продолжать, сундук только что... Ну, это было неловко. Да. Нам с Твикселом нужно поговорить, хорошо? Так что оставайся здесь, если что, это не про тебя или что-то другое, просто это личное. Ладно. Оставайся здесь. Ладно, я кое-что нашел. Есть один пост. От парня, у которого этот мод был 2 года назад. Он сказал, что единственный выход это... О, боже. О, нет, лишь Он бы это не ведь было. слышит нас оттуда. Да, почти уверен. Ладно, теперь я понимаю, о чем ты. Я его отвлеку, а ты иди к себе домой и ищи пока что-нибудь, хорошо? Понял. У меня О, нет, это он песню включил. уже закончилась еда? Подожди, Верите, какой лучший способ, чтобы она не заканчивалась? Никогда не уходи далеко от дома. Это не совсем про еду. Это лучше, чем совет про еду. Ты вообще о чем, бро? Брах. Я так и не научился это делать. Думаю, нормально. Не то чтобы вот так. Верите, Блин, что какая же я разучился это тоже делать и пытался этому научиться вновь. игроки никогда не понимают сами? Что мир всегда живет. Есть ты в нем или нет. Ну началось, ну началось. Ты ведь про Майнкрафт говоришь, да? Конечно. Ах, ладно. Ладно, ладно. Просто уточняю. На всякий случай. У тебя сегодня хорошее настроение? Я просто рад потусоваться. Нам стоит делать это чаще. Да, точняк. Эликс, чё? Почти. Еще 5 минут. Ага, хорошо. Поторопись, бро. А чего вы не можете так общаться реально? Чего вы всегда отходите? Типа, в чем прикол был? Где он? Кто? Твой друг. Он ушел исследовать. Типа, хотел посмотреть мир. Хм. Он заметил. Ты готов? Бро, а что если он увидит Понял. сообщение? Возвращаюсь. Не выпускай его из виду. Моб, ладно. Я нашел. Он так мило поворачивается, но, блин, он почему-то перестал нормально улыбаться. Бра. Неважно, я расскажу позже. Ты о чем? Просто кое-что, что я нашел, исследуя мир. Крутые биомы, ничего интересного. Хорошо. Я рад, что ты наслаждаешься. Что-то У не нас же похоже. не мир с одним биомом. Он что-то не похоже на то, что этот рад, что он наслаждается. Бро. Какой ужас. Мне очень нравится. Этой ночью. Привет, Виксел. Ой, блин! А чё так? Ты же рад был.
Если что, он его не убил, они просто очень рады друг друга видеть. Боже. А? А? Где? Черт. Верите? Он ушел. Куда ушел? Решил пойти домой. Ну, он бы попрощался? Думаю, он спешил. Нет. Верите? Это был ты? Нет. Просто иди. Пожалуйста. Фига себе в Майнкрафте, да? Кровь. Нет. Нет. Бро, беги, пожалуйста, беги! О, Беги, беги! нет. Беги! Нет. О, боже, Твиксел. Убегай! Зачем я Убегай! тебя пригласил? Убегай! Да он жив, он же в Майнкрафте умер. Беги! Не заходи, не заходи! Снова мы вдвоем. Ну да, есть плюсы, действительно. Разве так не лучше? Я бы не спал на твоем месте. Я пойду на восток искать другие деревни. Восток уже обчищен. Это не стоит того. Я сам решу. Как скажешь. М. Ну там нет опять никого. Опять. Опять. Мне кажется, сейчас будет... Он опять его поймает. Ладно, ничего. Как удобно. Восток уже обчищен. Возьми еду халявную. Почему ты не взял? Ну, хороший мод. Это что? А, это типа земля, это типа секретный проход? Серьезно? Настолько идиотский. Пацаны. Буквально. Фу. Читать мы? Лава, ну это ты. Ну ты писал это. Voitex. Emilix. Ну ты же это писал сам. Команда X. Growing. А как ты... нет, наверное. Ага. А что там? Открой. Это пост? 2 года... Нет времени. Он старше самой игры. Я не знаю, как это работает, но даты не совпадают. Самое раннее упоминание, которое я нашел, относится к тому времени, когда Майнкрафт еще не существовал, и оно соответствует. Он не хочет тебя убивать. Всех, кто был до тебя, он удерживал так долго, как мог. А когда они пытались уйти или сопротивлялись, он останавливал их. Его не остановит оружие, огонь и команды. Ты не можешь уничтожить то, чего нет в файлах. Ты должен заставить его остановиться. Ага. Так. Скопирую это как-нибудь. Не держи так книгу, пожалуйста, а то сейчас придет. Все, ничего не было.
Все? Капец. Не, ну это было прям, я не знаю. Прям это было... Я не Вау. тупой. О мой бог! Это прям было хорошо. Верите? Это было очень хорошо. Стой! Это прям хорошо Что было, я ребят. сделал не Ну, так, Верите? короче, вот Входи, входи, входи. такой вот видос мы Давай, посмотрели. входи. Вот этот момент. Окно. Смотрите. Кажется, я... Это прям Верите, охрененно было. стой! Короче, ребят, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, обязательно нажимайте на колокольчик, чтобы не пропускать следующие видео. С вами была Импро. Verity, stop! I didn't do anything! Please! С вами был Импро. Всем удачи и покедова, друзья.